Здравствует честный европейский Харьков! Я учитель, я работаю с детьми, и это не мое дело выступать на митинге. Поэтому, когда меня сюда пригласили выступить, я должен был ответить себе на вопрос, а что меня сюда привело. Я хочу очень коротко рассказать вам одну историю. Давно я беседовал со своими э, детьми, выпускниками. И спрашиваю, скажи, ты видишь свое будущее в Украине? Каким ты его видишь? И ответ был очень удручающий. Многие дети, очень многие говорили, нет, я не вижу, не вижу своего будущего в этой стране. Я, наверное, уеду. Я, наверное, уеду учиться куда-то или работать куда-то, но здесь у меня нет будущего. Это горькая правда. Вы все знаете ответ на риторический вопрос. Кто забрал у наших детей будущее? И меня как учителя это страшно возмущает. Возмущает также то, что профессия учителя не до нуля. Она просто убита. Но я знаю, что в Харькове множество хороших, замечательных людей работает в школе. И пора уже пробуждаться. Хватит ходить под кнутом начальства. Хватит быть а, просто теми, которых выгоняют на бюджетные митинги под страхом увольнения или под страхом чего-то. Дорогие коллеги, будьте честными перед своими детьми. И еще одно. Наша власть, которая не хочет общаться с народом, а думала, что все прокатит, нормально, все будет. Все будет так, как они задумали. Но они не ушли одного маленького очень, я бы сказал, и большого момента. Но для них он маленький, для них он не заметен. Это народ Украины. 24 числа мы были в Киеве и мы вышли вместе со всеми. Настроение было приподнятое. У нас была надежда. 30 числа у нас эту надежду стали забирать избивая детей. В ответ вышел уже почти миллион людей. Мы снова поехали в Киев. И такой был ответ наш на их эскалацию насилия. Сегодня вышло еще больше людей после того, как они избили журналистов и спасли невинных людей. Я не знаю, какую подлость они задумают еще. Но ответ будет один. Выйдет еще больше. Слава народу Украины! Распал!